Знаешь, я раньше искренне верил, что я просто образец финансовой дисциплины. У меня все было разложено по полочкам. Таблица в Excel, подушка безопасности, расписанная до копейки, строгий учет каждого расхода. Я гордился своей системой. Но в один прекрасный вечер произошло то, что заставило меня содрать с себя этот фасад и посмотреть правде в глаза. И то, что я там увидел, меня честно напугало до глубины души. Смотришь на сводки новостей. Очередной шторм в экономике. Все летит кувырком, люди паникуют. А я смотрю на свой банковский счет и чувствую странное, почти наркотическое спокойствие. И в этот момент до меня дошло то, о чем финансовые гуру почему-то молчат. Я не строил инвестиционное будущее. Я откупался от реальности. Для меня цифры на экране превратились не в инструмент свободы, а в скафандр. Мне казалось, пока там есть крутая сумма, никакой хаос внешнего мира до меня не дотянется. Болезни, старость, кризисы, одиночество – все это как будто аннулировалось наличием ликвидных активов. Это чистая магия для взрослых. Ты платишь своими нервами за иллюзию неуязвимости, хотя внутри тебя постоянно точится червь сомнения. Только плата за этот бронежилет оказалась слишком высокой. Жизнь тихо и незаметно превратилась в ад под названием контроль. Я полностью перестал радоваться деньгам. Любая спонтанная покупка, чашка дорогого кофе, спонтанная поездка на выходные, даже внеплановая книга вызывала у меня приступ вины. Я смотрел на чек и думал, это же минус процент от депозита, минус потенциальный капитал. Я зажимал каждую копейку не от банальной жадности, а от панического страха. Мне казалось, что если я потрачу лишнее, мой защитный купол трещит по швам и рухнет вся конструкция, обнажая мою абсолютную уязвимость. Я подменил понятия. Деньги стали костылем для всего – уверенности, спокойствия, способности выдерживать удары судьбы. Зачем учиться адаптироваться к переменам, если можно просто медитировать на баланс счета? Зачем строить настоящие отношения с миром, если можно отгородиться от него пачкой купюр и надежной броней? А теперь самое страшное, к чему я шел все это время, и от чего у меня до сих пор мурашки по коже. Вся эта система работает ровно до того момента, пока реальность не ударит туда, куда деньги вообще не распространяются. Что ты будешь делать, когда столкнешься с тем, что нельзя купить, застраховать или пересидеть на накоплениях? Весь этот твой финансовый бункер в один миг превратится в декорацию. Ты тратишь лучшие годы на охрану своего капитала, а вокруг него выжженная пустыня. Настоящая жизнь прошла мимо, пока ты дрожал над каждой купюрой, доказывая себе, что ты все контролируешь. И вот теперь главный вопрос, над которым стоит подумать прямо сейчас. Ты действительно управляешь своими деньгами и строишь свободу? Или ты просто прячешься за ними от собственной беспомощности, постепенно превращаясь в заложника в золотой клетке, из которой уже никогда не выбраться?